Здравствуйте. Опять вернемся мы к международным турнирам, проводившихся вот именно в советский период. Тогда, кстати, очень серьезно готовились организаторы, ну и спортсмены, кстати, очень серьезно к этим турнирам готовились. То, естественно, вы все, во-первых, с творческой стороны, вы все помните интереснейшие партии с этих турниров, то есть они очень много где публиковались. И вот я недавно смотрел, то есть с партии Андрес Андрейк, вы видели там 32-27, то есть совершенно потрясающий ход. То есть кто-то испытал какие-то новинки, но интересно всегда было. Иностранцы приезжали поиграть с ними, то есть другой стиль игры, я бы даже сказал. И что-то новое применить. То есть там, кстати, тренировочный момент все-таки достаточно сильно присутствовал. Я вот сейчас вот по просмотру партии понял в этих международных турнирах. Это очень важный момент был. И вот что я хочу сказать по этим минским международным. Вот сегодня мы партию 86 года посмотрим. Это, насколько я уже понимаю, было в помещении тогда еще дворца шахмат и шашек. Но вот там еще только открыли дворец практически. И я еще помню, когда был, по-моему, в Доме литератора все-таки это проводился международный турнир, Минский международный. То есть это напротив парка Горького. Я вот, к сожалению, тоже давно там не был. Даже, честно говоря, вот я понимаю, где вот, кажется, от меня совсем близко, вроде бы близко. И в парке Горького иногда, вот раньше гуляли. Ну да, вот давно и там, в общем, не был. Я уже не помню, честно говоря, это место. К сожалению. Ну, к сожалению, конечно, для меня. Это естественно. И вот мне что поражало на этих международных турнирах, это большие вот эти демонстрационные доски. Но это для молодежи рассказываю, кстати. Очень интересное зрелище было. Большие демонстрационные доски и вот деревянными вот этими шашками двигали таким типа указки большой или шестом, наверное, как это будет правильнее, шестом, то есть двигали достаточно высоко демонстраторы. И это было достаточно интересно, такое захватывающее зрелище. И вот в актовом зале, в таком или в игровом зале, ну вот больше игровой зал, наверное, больше напоминал всегда актовый вот зал, актовые залы наши, когда есть сцена, есть места для зрителей. И вот именно очень много, кстати, зрителей вот с этих мест смотрели, там кто-то обсуждал между собой, выходили в коридор там, или где-то в отдельную комнату, анализировали партии. Ну вот, у меня, конечно, интересное такое вот, как-то, то, что интересное, ну и очень такое хорошее воспоминание об этих турнирах. Вот чемпионаты Советского Союза, я говорю, кстати, проводили. У нас был в Минске, то есть я с удовольствием ехал после своей там учебы где-то, и вот когда-то такие турниры были, посмотреть, то есть, ну, было одно удовольствие, хочу сказать, поанализировать, ну и много чего оставалось, конечно, полезного вот в результате просмотра этих партий. Я помню, кстати, вот я уже не к этому турниру, от нас, то есть было не на этом турнире, у нас уже во дворце шахмат и шашек, то есть я тоже поехал, наверное, я не помню, после учебы, по-моему, чемпионат Советского Союза был. Что-то долго мы с кем-то анализировали, с каким-то мастером, то есть какой-то вариант заметил, долго ничего не могли найти. Ну, тут вот Михаил Кореневский подошел, нам быстро показал. Сейчас я понимаю, ну вот совсем простая идея была, ну не видели мы почему-то ее. Но я тогда только начинал стоклетками заниматься, поэтому вот такое мое было вот с детства воспоминание, можно сказать. Ну, детство, может, уже не совсем детство. Ну, в школе уже учился так. Но
В общем, уже почти не окончание было школы, но класс 8 тогда. Сколько мне там лет? 14-15 было. Ну, не помню точно. Ну, вот, помню, что вот такое воспоминание было. Что долго не могли найти, но какой-то интересный вариант показывал. Ну и потом Михаил Кореневский быстро пришел, показал. Я запомнил, естественно, идею. Ну, тоже очень большая польза. Мы пришли, почему так спросили. Он не отказал, так быстренько показал, все нормально. Так, вот я Кореневского, кстати, Михаила Кореневского вспомнил, и его партия. Валерий Свизинский, Михаил Кореневский. Вот здесь вот одна из моих любимых идей в стоклеточные шашки, то есть 23-29, и вот связывают вот эту группировку. Но почему одна из моих любимых идей, я уже рассказывал, как я проиграл партию на эту идею, и вот после этого она стала моей любимой. Это в 90-м году я проиграл Колеснику на отборочном, всесоюзном отборочном чемпионату Советского Союза. То есть знал я эту идею, но что-то там не досчитал. Там, как я вам уже говорил, в 90-м году вот пару партий было на эту тему. В том числе вот Евгений Иванович выиграл Ватутин тогда в финале чемпионата Союза. Поэтому вот эта идея 23-29. Давайте полностью посмотрим. У меня здесь некоторые будут комментарии. Я вам покажу. Так, давайте, может, я переверну доску. Ну, естественно, здесь, если не поменяться, то будут белые хотеть тоже поменяться, поэтому я думаю, что не надо вот меняться все-таки на 14. Естественно. Ну и сейчас так меняется, то есть все стандартно. 45-40, 19. Ну вот тут вот неожиданно, конечно, ход такой. Не знаю, вот сейчас, как думаю, сейчас пошли. Может быть и 18 даже кто-то бы пошел. Ну, планы различные есть, конечно. Понятно, 15-20 нельзя из-за вот этого хода. А 19-24, ну вот как-то я не играл, честно говоря. Но играю 19-24. Идея какая? 47-42 и потом, давайте покажу. То есть так, идея есть 47-14, ну и здесь вот это подхватывать. Она не лучшая, наверное, может, идея. Не лучший план, но есть такие планы играют. То есть 19-23 тоже. Конечно, может он и лучший план со всех точек зрения позиционных, но единственное, что вот мне в этом плане смущает чуть-чуть то, что разменов, конечно, много. Здесь 32 вот он пошел, Валерий Иванович. Может быть 40-34, вот 34-30 и так дальше вот играть на этом фланге и одновременно получая компенсацию. Вот 26 у них 26-я шашка плохая, компенсацию в виде вот этих шашек, то есть просто так не развернешься. Поэтому вот этот ход такой, ну, будем считать не самый сильный. Я вот считаю, например, что это не самый сильный ход. То есть 46-41, 1-7 и 43-4. Но вот опять меняется. Ну вот Михаил Кореневский, это просто, я с ним играл, конечно. В 92-м я говорил, что вроде бы он очень просто играет. Но вот эта вот фраза, я думаю, очень кто-то, ну, то есть, хорошо сказал в свое время. То есть, чем меньше шашек, тем сильнее играет Михаил Кореневский. Она, то есть, совершенно правда. 44-40. Ну, вот как-то Валерий Иванович специфически чуть играет, конечно. Я, может, думаю, что он ловил на эту комбинацию. Вот у меня уже мысль. Хотя тут, конечно, шашек много отдается. Или он так вот может специально строил эту идею, чтобы на 19 нельзя было. То есть здесь без двух шашек может быть. Разменов много, вот может он специально делал, чтобы вот этого хода 14-19 не было. Так, 12-18. Здесь уже, кстати, вот этот ход не выигрывает, то есть, точнее сказать, выигрывает, я так сказал. Не совсем хорошо, он проигрывает этот ход. То есть 26-21.
7-12. Ну, опять вот стоит, кстати, мысли, ясный план Валерия Ивановича. То есть, покуда, видите, нельзя 14-19 вытянуть. Значит, план такой есть. Вот в связке, помните, 32, 28, 16, 21, 31, 26, 11, 16 и так далее. Вот эта вот связка в этом дебюте есть. И он, кстати, там периодически, ну, там чуть-чуть шашка 27-я, вы скажете, там чуть, ну, не совсем, я, ну, может, неправильно выразился, не совсем он такой план, но мысль, в принципе, наверное, я думаю, что может какая-то вот перенос, наверное, мысли, или перенос плана вот на эту позицию произошел у Валерия Ивановича. Иванович, конечно, тут неординарный очень такой игрок, и, знаете, там, конечно, составитель, конечно, потрясающий. Ну вот, смотрите, очень важный момент, как перестраивается Михаил Кореневский, тоже перестроение очень интересно, конечно, и оно вот сейчас часто очень встречается. Видите, еще раз я говорю о чем, потому что раньше играли все то же, что играю сейчас. Я там не буду известную пословицу говорить, давайте я по-своему. Помните, в свое время, наверное, здесь когда-то говорил на канале. Значит, чуть-чуть не по теме видео, но была вот фраза, я иногда ее использую. По ком звонит колокол, колокол звонит по тебе, да, Хемингуэй. Но был я вот в армии как-то, помню, на срочной службе. Говорил мой прапорщик, нормально, покуда все нормально. То есть мне вот эта фраза больше нравится, чем у Хемингуэя, конечно. Кто-то сейчас посмеется, но вот мне кажется, наши прапорщики это наши прапорщики. Именно по фразам. Не скажешь, что она совсем литературная, но все-таки есть что-то в этом. Так, 34:30. Да, при прапорщиках, давайте, что-то тут зашел уже от Минского международного прапорщика, переключился. Так, 34:30, наверное. Вот здесь вот 27-21 мне не нравится, я честно скажу. То есть уходит, он сразу отдает инициативу абсолютно. Причем мне сейчас будет момент через вот, следующим ходом, точнее, через ход, да, который мне может не сильно нравиться за черных, но однако это самый сильнейший, я считаю, план. Я бы сейчас, наверное, может чуть-чуть по-другому сыграл дальше. Но это дальше говорю в позиции дальше. Здесь, наверное, все-таки 34:30 было бы. Наверное, Валерий Иванович, может, побоялся вот этих тоже куда-то заходов именно на это поле. Идея какая? Допустим, 18, 20, нет, секундочку. И вот здесь вот может вот побоялся 30-25 и именно 17-21 и именно вот этого хода. Я думаю, что он побоялся вот этого тоже плана. То есть он перекликается с планом, который был в партии. Позиция, кстати, уже вот если набрать вот эту позицию по базе, то позиция встречалась. Я даже вот, мне кажется, что не так давно смотрел что-то похожее. Так, дальше. Вот здесь вот 18 и, кстати, не совсем я тоже понимаю. Ну вот я сейчас понял Валерия Ивановича, почему он на 21 пошел. Все-таки мне казалось, что 34:30 посильнее, но вот 18-23 идет вот эта вот идея, видите, с разменом именно. 37-31 тоже с разменом, и тоже вот эта идея идет. То есть, наверное, у меня первоначально, я говорю, что я всегда первоначально чуть-чуть анализирую, потом я уже по ходу вот даю, то есть записываю видео, и по ходу у меня тоже вот мыслей всегда много достаточно возникает, поэтому иногда первоначальная мысль, вот, которая была у меня в аналитике, то есть она не совпадает совершенно. То, что вот видео.
Так, 20-25, вот я думал, что здесь 20-25, но вот, как я уже говорил, все-таки, наверное, 18-23 посильнее ход. 20-25, конечно, размены есть, но здесь опять момент один есть, интересно. 33-28, здесь я, конечно, считаю, что позиция получше у черных. Вот ее тоже можно играть. Может 14-20 выжидать здесь. Достаточно интересная такая позиция за черных, я бы сказал. Единственное, что вот я еще раз повторюсь, может лишний раз, я думаю, что эту позицию они не смотрели. Вот именно смотрели ту позицию, которую я показывал перед этим. И здесь давайте я покажу вам вот эту комбинацию, что-то у меня комбинации сегодня тут. Можно сказать, с комбинациями тут начал показывать. Простые причем еще. Если бы я что-то сложное показывал, то я бы обрадовался. Но вот простые начал показывать. Бывает, конечно. Так, 27-21. Вот здесь вот он пошел 11-16, и я думаю, вот партия абсолютно верно. Абсолютно, и вот с учетом того, что я рассказывал, я же, ну, то есть рассказывал не просто так, как он играл, там, вот, об его игре, то есть мнение об его игре, то есть вот Михаила Кореневского, вот это в его стиле полностью. Я считаю так. Здесь был вот этот вот ход, о чем я говорил, вот этот ход. Интересная достаточно позиция была. Может как-то перехватывать, даже 18, потом дальше. То есть упоров абсолютно нету у белых. То есть разменять тут невозможно. И поэтому позиция, я думаю, что вот это тоже очень хорошая была бы у черных. Вот второй момент, опять не второй момент, я еще раз повторю, что, наверное, все-таки не в очень стиле это Михаила Кореневского, но 15-20 очень хорошая позиция. Я, может, кстати, вот сейчас, вот я бы, может, и играл. Если в Блиц, так я бы точно, наверное, играл вот эту позицию. То есть на 16 было, давайте посмотрим дальше. 2-7. И вот здесь вот 36-31. Были, конечно, вот здесь ходы, но позиция уже везде хуже, я думаю. 33, тогда я нападаю, и потом то есть шашки вот сюда отходят. Допустим, 36, 20-25. Ну вот здесь, видите, 18-22. Этим ходом он расширяет очень сильно пространство. Может здесь вот как-то... Кстати, 18-22, да, вот по поводу 18-22. Видите, если где-то 20-25 пойти, потом 18 начать двигаться, то здесь вот эти вот размены будут многочисленные. И поэтому вот именно он 20-ю шашку покуда он оставляет. Именно 18-22 я даже на восклицательный знак поставлю. То есть на 38 покуда опоры вот эти есть. 34 тоже будут, наверное, вот эти вот позиции 12, 18 и так далее, я думаю, здесь. Там не все так просто. То есть 38-32 не пойдешь. Позиции, ну давайте, наверное, покажу так. Так, видите, вот эти вот моменты есть. То есть 31-27. Наверное, тоже 18-22. Можно поменяться, то есть позиция очень хорошая. Там тоже вот можно на 37 перейти потом куда-то в подковные вот эти вот позиции, ближе к подковным позициям. Ну, достаточно вот интересно. Я, кстати, наверное, бы вот 18-22 сразу не смотрел бы где-то в расчете. Так, давайте дальше смотреть. 12-18. Вот видите, постепенно, незаметненько. Так, незаметненько. И вот он добился того, что нужно. Может, надо было как-то 37 попробовать. Но уже, наверное, от этой идеи, видите, не уйдешь. Может, 34-30. Честно говоря, мне что-то кажется, конечно, похуже позиция. Мне кажется, что вот как-нибудь так надо играть было. Ну да, вот эту вот позицию пытаться играть. Она похуже, да. Но пытаться вот как-то отбить вот эту позицию, я думаю. 34-30 он уже попадает вот в эти идеи практически автоматом. Но здесь есть ходы 37, но все равно будем попадать. Наверное, давайте 37 посмотрим. 8 и ну здесь вот сразу, наверное, да. Сразу не пойдешь, потому что сюда. 12, но все равно позиция, наверное, очень хорошая. Допустим, сюда.
Ну и, кстати, да, с Михаилом Кореневским тут позиция. Играть вот с Михаилом Кореневским, конечно. Это еще, наверное, хуже, чем с голландцами голландку играть. Вот из вышесказанного, то есть об игре Михаила Кореневского, очень здорово игра. Очень здорово игра Миттельшпилем. Очень здорово. Просто я в восторге от Миттельшпиля. Я вот иногда даже смотрю его партии. Я сейчас посмотрел, на турной базе есть его партии. То есть очень все интересно. Я вам, кстати, тоже советую, вот, для кто совершенствуется, особенно в Миттельшпиле, все-таки посмотреть вот партии Михаила Кореневского. Ну вот, держится он на этих приклейках просто. Тут без вариантов. Так, и вот я тут опять завис. Ну, естественно, тут выиграно. Даже нечего смотреть. Ну вот я считаю, что интересная партия. Может какая-то тоже опять, как я люблю говорить, без спецэффектов. Но вот эта вот идея, во-первых, я вам говорил, что 23-29 вот мне очень нравится эта идея. Я рассказывал почему, потому что там поиграл когда-то на эту идею. Я после этого ее страшно полюбил просто. И тем более вот очень красиво, когда вот эта вот группировка связывает, видите, огромную группировку белых. То есть никуда не пойдешь. Итак, до новых встреч.